Зараз ми будемо говорити із гостем в нашій студії Сергієм Фурсою, фінансовим аналітиком. Сергію, доброго дня вам. Добрий день. Я би хотів е спочати почати з вами про таку новину, що МінФін попросив не називати заморожування виплат кредиторам, яке сьогодні е від учора розпочалося е дефолтом. Е з чим це пов'язано і чи підуть кредитори на такі прохання українського мінфіна? Як ви думаєте, звісно, ну, підуть. на сам цей мораторій був абсолютно підсказуєм і укладувався в условия той зділки, яку не недель назад достигли Минфин и кредиторы. Ничего нового в нем нет, чисто технически просто. Нам для того, чтобы завершить процесс реструктуризации, необходим срок. Это длительный, сложный процесс, очень такой мудрный юридической точки зрения. Он займет месяца два. А сегодня у нас подходит погашение первой бумаги, которая входит в реструктуризацию. И погашать нам ее, как вы понимаете, совершенно нельзя. И вот поэтому введен мораторий. Он ни для кого не стал сюрпризом, цены никак не прореагировали на рынке, никаких нервов Ничего нету. Поэтому hmm. говорить, что это, конечно, с формальной точки зрения, это event of default. Да? Нам завтра, послезавтра, где-то до конца недели, в несколько недель, рейтинг агентства присвоит рейтинг дефолтный. Но при этом надо прекрасно понимать, что это чисто формальная процедура. Независимо от моратория, вот такая реструктуризация, которую делает Украина, всегда приводит к присвоению дефолтного рейтинга. Тобто це ні на що не вплине на вашу думку. А з чим тоді пов'язувати падіння прогнозів Світового банку з приводу зростання української економіки наступного року і тої глибини падіння, яке очікується цього року, а також рейтингове агентство Фіч позавчора знизило рейтинги Києва та Харкова. Ой, но ну это совсем, совсем разные истории. Почему мировой банк надо у них спросить? Они сделали новый прогноз. Вероятно, у них есть новые вводные. есть данные там за второй квартал вышли. Возможно, они увидели статистику за третий и пересмотрели более на более пессимистичный свой предыдущий оптимистичный прогноз. Тут сложно сказать. Но ну, а насчет рейтингов городов Киев тоже будет в ближайшее время делать реструктуризацию точно такую же, как суверенную. Тому йому теж будуть вынуждены присвоить дефолтний рейтинг. Mm -hmm. На цю справу з реструктуризацією Українського державного зовнішнього боргу може якось вплинути те, що деякі кредитори, там, здається, на суму 500 мільйонів та доларів, вони не згодні із тією угодою, яку підписав МінФін із головним тримачем державного зовнішнього боргу? Mm -hmm. Ну так, да, тут важлива проблема. Вот в выпуски, В принципе, их можно понять, потому что Темплтон, когда договаривался, мы в основном вели переговоры с ним. Он выторговал условия, которые более интересны для собственников длинных бумаг. Вот они держали там 22-ю Украину с погашением 23 и менее интересны для собственников коротких бумаг. И поэтому есть претензия. Люди, которые выдвигают эти претензии, известны своим таким суровым нравом и они теоретически могут пойти в суд и испортить нам очень много нервов в ближайшем будущем поэтому лучше конечно с ними договориться по идее по идее как вот структура сделки была выстроена договариваться с ним должен Темплтон потому что опять же по условиям сделки есть возможность обмена ведь против чего протестуют что хотят вот эти вот ряд кредиторов которые сейчас выступают против они хотят получить больше коротких новых бумаг и обменять вот свои будущие длинные на короткие. Темплтон может с ними обменяться. И такие, такая возможность предусмотрена. Это будет, на самом деле, более справедливо. И тут вопрос, пойдет ли на встречу Темплтон, с которым, по идее, должны были это оговаривать, такую ситуацию. Ну и очень важно, на самом деле, сколько же реально бумаг есть у этих, у этих групп и кредиторов. Потому что, если их меньше, чем 25% от выпуска в 500 миллионов, то на их позицию можно, в принципе, не обращать внимания. Минфин скажет, это ваши проблемы, как хотите, и, и все. Если же больше, то это может в будущем нам мешать, потому что вот именно конкретно эта бумага, 500 миллионов, которая погашается сегодня, может застрять в судах. Это очень неприятный момент, Он, Аргентина вот таким славится, оно нам будет мешать в будущем выпускать новые долги, и поэтому лучше как-то с этим разобраться, не доводя дело до суда. Угу. а Есть ли крайние термины для того, чтобы думать о этой кредиторами? Ну вот мора... мораторий по-хорошему у нас до 1 декабря. Вот желательно до 1 декабря оформить всю сделку по всем, по всем суверенным бумагам, в том числе и по этой короткой. И, конечно, бы хотелось закончить все процедурные вопросы, выпустить новые облигации и забыть про старые до того момента, как придет дата погашения российского банда, чтобы мы уже там спокойно им не платили, не обращая внимания на все остальные процедуры. Угу. А... Хоча ця угода була кілька тижнів тому підписана і оприлюднені її умови. Ще час від часу з'являються різні аналітичні матеріали, так би мовити, аналітичні матеріали з приводу її тих умов, за якими була підписана ця угода, і там зазначено, що можливо через новий інструмент, який буде був застосований при її підписанні, що в залежності від того наскільки зростатиме українська економіка, стільки відсотків ми будемо сплачувати, що це буде тормозити розвиток української економіки. Давайте. с вашей по ясным глядачам, в чем тут справа? Ну, тормозить они точно ничего не могут. Теоретически у нас, конечно, есть риск, что мы будем, если мы будем расти по 10% в год, как Китай, то мы заплатим очень много. Но давайте честно говорить, во-первых, эти выплаты начинаются с 2019 года, и большие выплаты возможны только после 2025 года. Если мы не проведем реформы сейчас и не обеспечим опережающий рост экономики в ближайшие годы, то ни о каком росте потом уже говорить невозможно. Во-вторых, Возможно, оценить точно на самом деле сколько мы выплатим, ну просто невозможно. Есть разные математические модели, но это как пальцем в небо, поэтому их точность примерно такая. И там по этим моделям, опять же, там нет никакой значительной переплаты, и там меньше 20, вот это гораздо меньше, чем мы списали платим. Даже если мы будем платить больше, даже если у нас будет большой процент роста случайно вот так случится, мы провели шикарные реформы, и мы растем по много процентов в год. Мы должны прекрасно понимать, что миллиард долларов сегодня и миллиард долларов в 1939 году для экономики Украины, которая будет уже в разы больше, это совершенно разные миллиарды долларов. Потому что все надо считать, конечно, в проценте от ВВП. И давление значительно, вот именно чистые такие суммы, на нас уже оказывать не будут. А да, понятно, что нам бы хотелось не получить эти варанты, но тогда бы нам пришлось отказаться от идеи списания части долга сейчас. Это уже такой сложный вопрос. Поскольку для нас ключевая проблема была бы сейчас отсрочить выплаты и убраться, то эти варанты не нормальная плата за то, что есть. И на самом деле для Украины сейчас очень важно сделать так, чтобы эти варанты были торгуемы в Украине. Потому что они явно заинтересуют многих украинских локальных инвесторов, которые вкладывают не во что. И если вдруг потом пойдут большие выплаты, окей, мы будем делать их собственным гражданам, что не есть проблема. Uh, так з'явилася uh, днями інформація про те, що українська фондова біржа може змінити власника. Яка у вас є інформація з приводу цього і до чого це може призвести? Ну чому ця інформація з'явилася, тому що не може біржа російська ставатися ігроком на українському ринку, тому искать возможности сделки. Я просто не можу нічого коментувати по поводу сделки і эту сделку. Главное, что я хочу заметить, что информация о том, что группа Privat хоть как-то связана с этой сделкой, является абсолютно неправдивой, а главное направлено на срыв этой сделки. Так что вот эта информация точно не соответствует действительно. Все остальное давайте подождем, когда сделка будет и mm -hmm. будет ли она заключена. А вот в такие экономические ситуации, насколько э, взагалі фондовая биржа показывала знак жития, можно так сказать? Ну, жизни там особой нет, честно говоря, да, но тут же важна не то, что вот сейчас там объем торгов, нет, ничего особенного нет, там есть очень хорошая инфраструктура, выстроенная, технологичная. Поэтому, если мы говорим о том, что мы все-таки развиваем фондовый рынок, комиссия делает очень много для этого на самом деле. И если мы потом будем рассчитывать на приход инвесторов, нам нужна площадка, на которой инвесторы придут. И чтобы это была не какая-то раздутая в цене непонятная биржа, где куча-куча схемных сделок. Нам нужна чистая, красивая биржа, где торгуют реальные активы. Вот такой бирже на сегодня является украинская биржа, вот сделка, по которой, сделка, о которой вы говорите. И поэтому действительно важно, чтобы она была сохранена, потому что с российским собственником она не может функционировать в Украине. У меня такое запитание. За моими данными в оборону промышленность этого року заходят инвестиции. В какие галузі щешь за вашу информацию? От, чи пішли уже цього року, 2015, что гроши в Украину еще вкладывают иностранные инвесторы? Ну, мы люди мирные, поэтому, да, с Укра... про нам не очень знакомы. А на самом деле, вот мы в первые полгода говорили о том, что все ходят, ходят, смотрят и присматриваются. А сейчас, наверное, уже можно говорить о том, что есть процесс, что что-то происходит. В первую очередь инфраструктура, это мы видели в портах. Те вещи, которые строят инфраструктурные проекты, делают аграрии. Информация недавно прошла из Львова про инвестиции, которые планирует делать японская компания. Это нельзя, нельзя говорить, что у нас есть какой-то сектор приоритетный. Вопрос в том, что вот наконец-то эффект дешевой рабочей силы он начинает играть роль. Вот так целый початок и пройти мы про коренирование инвестиций, мы говорим? А вот это уже зависит от того, какой уровень реформ у нас будет. Потому что если мы ничего не будем делать, мы ограничимся там действительно площадкой с дешевой рабочей силой. Если мы будем делать очень много, мы можем привлекать десятки миллиардов инвестиций в год. Такая экономика, как Украина, может и больше, и больше, и больше делать. И Киев вполне по силам стать таким культурно-финансовым центром бывшего союза вне России. Привлек, потому что Киев действительно точка, которая может привлекать то, что есть преимущество, которое нет у Варшавы. Ну и понятно, что у Лондона, который далеко. Киев может и Украина в целом стать, развивать туристическую инфраструктуру. Есть очень-очень много моментов, которые мы можем развивать. Но тут зависит уже все от успешности реформ. А Той темп, який взяли зараз і Верховна Рада України, і Кабмін, і інші державні органи з приводу впровадження реформ, які вони взяли на себе і коаліційною угодою, там і підписаними умовами з Міжнародним валютним фондом, і ті умови, які треба по асоціації з Європейським Союзом, якби ви їх відзначили, і, можливо, якщо є відомства, чим, чи якісь напрямки, в яких швидше або повільніше, ну темп ми вважаємо, звісно, не І Є відомства, які... пытаются работать, опережая да, среднюю температуру по больнице. Министерство экономики делает очень много, Министерство инфраструктуры, аграрное министерство. Но все в целом это упирается в то, что глобальных каких-то изменений саботируется всей системой. И ключевые вещи, такие как коррупция, они остались, пускай не на том уровне. Да? Иногда говорят, что на том же уровне нет ожидания, просто гораздо выше по... Требованию к борьбе коррупции. И это все не выполняется в той мере, в которой мы ждем, ждут бизнес-сообщество, ждут наши иностранные кредиторы, потому что мы знаем, что, например, мы не выполняем довольно-таки простые требования, которые необходимы по сотрудничеству МВФ ВФ. Теперь мы не выполняем требования, которые были для получения европейской помощи на 1 января, чтобы она началась. И все вот эти неудовлетворенные вещи, они находятся в плоскости борьбы с коррупцией. Uh -huh. Uh -huh. Ви особисто як фінансовий аналітик, який підтримуєте більше прогноз з приводу наступного року і падіння цього року, Той, який оприлюднив останнім часом Світовий банк, який про який говорить МВФ, чи про який говорить МінФін? Я підтримую прогноз, який є в Драгоні, тому у нас десь свій середній. порядку 10% понятно у нас буде зниження в наступному році, осторожний рост. есть, то -то в наступного года все ж таки есть прогноз про то, что Украина уже начнет расти. У нас рост уже начнется с четвертого квартала и частично с третьего, на самом деле просто благодаря базе сравнения. Мы должны понимать, что вот тот вот обвал, который произошел благодаря военным действиям, вот сейчас он в статистику пришел и у нас чисто математически уже будет рост, потому что восстановление после тех вещей оно и дает рост. Угу. Какой рост будет? Опять же, вот зависит от хода реформ. Сьогодні і вчера учасники акції, які здійснюють продуктову блокаду Окупованого Росією Криму говорять про те, що вони це роблять не через те, щоб якось там змусити Путіна до діалогу або там показати солідарність, а вони показують, що ну там чи щоб кримчани менше стали їсти українських товарів, а тому, що через вільну економічну зону, яка зараз існує в Криму, 80% тих товарів, які приходять з України, просто транзитом переправляються до Росії без податків. Наскільки за вашу інформацію велика ця проблема, і е, чому тоді було прийнято рішення про вільну економічну зону? еще действительно створена была такая дырка? Ну, такие дырки все автоматически создаются, когда возникают непризнанные территории. Такими дырками являлась Приднестровье является до сих пор. Такими же дырками являются Абхазия, Южная Осетия и будет не только Крым, но и на самом деле вот, Донецк и Луганск. И, кстати, вот проблема даже, насколько я слышал, не в том, что из Украины в Крым. Вопрос, что российские товары через Крым попадают в Украину без таможенного осмотра. И это, возможно, является гораздо большей проблемой. А решение про зону экономической, ну, хоть как-то легализовать текущую ситуацию, чтобы оно было принято. Не знаю, насколько оно там адекватно, это трудно сказать. Это решение Верховной Рады как-то выйти из ситуации, когда вот у вас аннексировали кусочек территории, и вы должны как-то с этим сделать, потому что все равно экономика продолжает существовать. Чему угу. же вот такая вот блокада трех э, артерий, автомобильных э, на, на пивострове вырешить эту проблему? Тут вопрос просто в том, насколько такая блокада может быть долгосрочной. Да? Потому что э, оно эффективно, когда тут стоит куча телекамер, и, понятно, контрабанда не пройдет. Уйдут телекамеры, и все эти батальоны точно так же договорятся и, и будет идти контрабанда. Поэтому это решение не может быть эффективно в долгосрочной перспективе. Eh, сьогодні eh, міністр eh, Клімкін eh, закордонних справ сказав, що Україна почне подавати eh, позови до Російської Федерації там, за анексію Криму, eh, перші позови там, за війну на Донбасі. і озвучив цифру у 50 мільярдів доларів. Eh, якось замало, на мою думку. Ну, давайте більше Вопрос вже не в тому, там може бути 50, 100, 150 ці гроші, Це чисто символічне значення, як із ЮКОСа. Ці деньги все одно Росія ніколи по своєму волі віддавати не буде. А если когда-то наступит ситуация, что эти деньги, это решение будет вступить в силу, то, наверное, на фоне этого решения мы и Крым себе уже вернем. Поэтому много это или мало, вопрос спорный, неважно, потому что мы все равно этих денег не увидим в ближайшей перспективе, даже если решение будет принято. Прекрасно понимаю, имея даже миллиард долларов иск удовлетворенный, вы так, точно так же можете какие угодно активы пытаться арестовать, потому что другой формы воздействия на Россию не будет. Как и по ЮКОСу, так и по Украине, когда будет принято позитивное решение, все равно деньги выплачены не будут. Угу. Ну Якщо ви порівняти з ЮКОСом, то Штати Америки, я пам'ятаю, були там е, подвижки до того, пірніше, ініціативи, щоб е, взаємозаліком за ті кошти, які Росія заборгувала ЮКОСу і не хоче повертати, забирати якісь е, активи, які знаходяться в США. Ну, вполне возможно, Опять же, просто, коли буде Україна вис... може піти таким шляхом? Може, просто ЮКОС вже забере все, якщо це буде Там в, в Росії вряд ли є активів більше, ніж 50 мільярдів, помірку. Mm -hmm. так що все, що можна буде забрати, забере Юкас. Зрозуміло. І е, надалі по е, стратегії, яка може е, бути за цими е, судовими позовами, на спочатку на 50 мільярдів доларів до Росії, е, як її можна? Е, Далі там 5 років, 10 років. Ми можемо отримати ці гроші тільки коли е, там, Росія, умовно кажучи, розвалиться або буде двірцевий переворот, і зміниться влада в Кремлі. До якої точки ми маємо очікувати, щоб якось повернути ці гроші або здійснити взаємозалік. Ну тут що буде прогнозувати, коли ми Просто совершенно невозможно. Ну і взаємозащит теж, зрозуміло, нікого не буде. Друге дело, що отримав ці рішення, у нас, наприклад, буде легше вестись переговори. трехсторонние по газу, наверное, и так далее. Но надо понять, что, во-первых, это решение мы получим лет через пять. Эти судебные процессы, они идут очень долго. Поэтому в ближайшем, на ближайшее будущее влияние от этого суда будет, не будет никакого. Mm -hmm. І наостанок останок раз виторкнулася газу 25 го числа має бути заплановано нові переговори між Нафтогазом і Газпромом з приводу цін на зимове блакитне паливо. Наскільки зараз за вашим за вашою інформацією сильні позиції у Газпрому для того, щоб диктувати свої умови, і чи можуть вони домовитися Нафтогаз із Газпромом про е, е, знижку від нинішньої ціни 252 доларів ще доларів на 20 нижче? очевидно, що да, буде якась знижка, і як там ми договоримося? Позиції Газпрома уже такие, как раньше, у них, конечно, нету. У нас прекрасно работает рейверс, команда руководства Нафтогаза поработала в этом плане великолепно. Поэтому это уже переговоры более-менее равных э, субъектов, сглаженные, тем более еще наличие третьей стороны Европейской комиссии. Поэтому сделка каким-то образом будет достигнута, цена ну, 220 или 209 это не принципиально. Угу. А і знову ще одне енергетичне питання: з після того як з'явилися чергові позитивні новини про скоре зняття санкцій економічних із Ірану, і знову впали і ще більше почали падати ціни на нафту. До якої, на вашу думку, як аналітика мають опуститися ця позначка для того, щоб стати критичною для бюджету України агресора Росії? Ну наскільки ми слишемо із тих даних, які доносся. Находятся... Из нидер России, опять же, от коллег, так или иначе, завязанных на рынке, 50 долларов это больно, но терпимо, 40 долларов это очень больно и невозможно. Поэтому вот в бюджет России после того, как цена, если цена опустится ниже 40 долларов, уже практически невыполним. И там нужно делать еще что-то какие-то кардинальные шаги. 50 долларов пока это больно, но это терпимо. Зрозуміло, дякую, що завітав до нашої студії. Нагадаю, ми спілкувалися із фінансовим аналітиком Сергієм Фурсою на економічні теми сьогодення в Україні і за кордоном, які впливають на нашу економіку, і він дав позитивний прогноз про те, що Україна почне з наступного року вже зростати.